Что делать, если дренажный слив в холодильнике забился? Ответ простой и очевидный, нужно его почистить. Для этого можно купить такой специальный набор, но скажу сразу, мне он не помог. Видимо, у меня такой холодильник с таким строением дренажной трубки, что ёршик и шланг просто упирались в куда-то там в стенку и не продвигались вниз по трубке. Короче, не знаю, у меня не получилось. Но, в принципе, ёршиком я почистила входное отверстие, и вода потекла очень даже хорошо. Заодно я хорошенько отмыла свой холодильник наконец-то. Короче, не забывайте чистить это дренажное отверстие, дренажный слив, чтобы у вас не скапливалась вода и не появлялись всякие неприятные запахи.